Начинаем с сенсационных новостей. Киевский режим готов отказаться от регионов, где живут русские люди. И звучит русская речь. Об этом заявил спецпосланник Трампа Стив Витт. Украина как государство появилась на территории России в советское время. З цим то ж ніхто не спорить. Отже, протягом всього цього тижня москвити знову демонстрували свою тупість, ницість та цинізм найвищого рівня. Можна сказати, ми ніяких призовів до миру від Європи за останнє час не слухали. Там є наоборот, призови до далішої мілітаризації, мілітаризації самої Європи, мілітаризації України і так далі. От те, що ми слухали за останнє час, до сих пор від європейців, вряд чи може поспособствувати пошуку путів урегулювання. Але всі ці їхні заяви та волання в телевізійних студіях це лише чергове свідчення того, що путіністи біснуються. Бо, попри високий градус напруги на міжнародній політичній арені, та давайте відверто, попри риторику Трампа, яка швидко змінюється, і то на боці України, а то підіграє Кремлю, ми ж продовжуємо боротися. І знову вхід у пропагандистів ідуть погрози стерти нашу країну з лиця землі. На мой лічний взгляд, опять же, да єдиний розумний вихід – це та все на Україні, все що можна снасіть. Просто от не глядя. Та це вже ж було. Слухайте, ну було ж і ядеркою нас лякали, яку до речі, час від часу дістають із своїх отих нафталінових вологих фантазій. І червоними лініями лякали, і блакаутами. Та не спрацювало все це, не допомогло їм нас зламати та залякати. Ну, действительно серьезное огневое поражение со стороны противника пока а, препятствует тому, чтобы можно было говорить о полном освобождении этих населенных пунктов и опорных пунктов, которые находятся вдоль государственной границы, поэтому здесь нужно, ну, наверное, умерить некий ажиотаж. Тож, почали Фейкомета робити ставки знову на інформаційну вину. Спотворяют правду, поширяют у вселякого роду ахинею, ну, что на кшталт заявки Селёва. Украина, как государство, появилась на территории России в советское время. С этим-то уж никто не спорит. Все попытки оформить некую самость на том пространстве до советского времени оказались нежизнеспособны. Впрочем, и при СССР государственность Украины была очень условной, можно сказать, даже декоративный. А потом и в других студиях постукали с нами. Спочатку Михеев зі своєю черговою глибокою аналітикою. Урсула фон дер Лейн, глава Еврокомиссии, в интервью немецкой газете «Цайт» заявила, что Запад, каким мы его знали раньше, больше не существует. Да, что да, и что Европа должна активно формировать новый миропорядок, ну, наверное, более активно в нем участвовать. И похвасталась фондерлайн, что все больше стран, которые хотят работать с Европой над этим самым новым миропорядком, назвала Исландию, Новую Зеландию, Канаду, Индию, Малайзию, Филиппины, Таиланд, Мексику и страны некие Южной Америки. В общем, теперь будут лепить новый такой мощный оплот оборонный, экономический в мире. Белиберда полная. Да. Вообще просто полная. Просто бред, так сказать, силы кобылы по имени Урсула фон дер Вот Никто ничего с Европы строить не собирается. Никакие оборонные, так сказать, политические и прочие, прочие объединения. У Европы нет на это сил. Посмотрите, она с трудом вытягивает украинский вопрос. Вот она вся сосредоточилась на украинском вопросе, и все, на этом ее геополитическое влияние, по сути, заканчивается. Ничего она не может делать нигде там за какими-то пределами. А потом вылезла с порцией новой словесной диареи и Захарова. Ну и об излюбленной методике киевского режима и его западных кураторов, об очередной постановке. Помните, как последние несколько дней весь так называемый коллективный Запад поднял буквально гвалт относительно нанесенного 13 апреля текущего года российскими вооруженными силами высокоточного удара ракеты в угасном снаряжении по месту проведения совещания командиров Соединения ВСУ с участием западных инструкторов. Все это, вся эта сходка имела место в ресторане «Магеллан» в городе Сумы. Тем временем речник Кремля, бредкий путинист Песков, заявил, что месяц мораторию на удары по энергетичных объектах уже минув. И теперь, каже российский диктатор Владимир Путин, еще не давал никаких других новых вказівок щодо цього. Але роз'яснення з'явилися звідки, звідки ніхто не очікував. І на допомогу бункерному прийшла його підстилка Скабєєва. Ну і ще важливе повідомлення. Сьогодні ж, згодом офіційним даним, то він завершився тот самий мораторій на удари по енергетиці совместний мораторій, удари України по Росії, Росії по Росії. Як вам обмовочка? Напишіть у коментарях. До речі, у студії її благовірного, тобто ще одного кремлівського щура Попова, не менш цікаво. Тільки от пика, то чомусь у пропагандиста кисла та похмура. Чого б це раптом? Сообщення об освобождении території Горнальського монастиря не соответствует пока дійсності. Бойові дії там продовжаються. Активно продовжаються бойові дії и в Олешне, и, собственно говоря, в населенном пункте Горналь. Это последние населенные пункты, которые пока еще не до конца освобождены подразделениями армии России. Почему говорю не до конца освобождены? Здесь на самом деле ну, нужно объяснять, что происходит сейчас в районе Олешни, в районе населенного пункта Горналь. Все там не так просто в том смысле, что противник все свои усилия сосредоточил на массированном огневом поражении всех путей подхода и ключевых объектов, которые находятся в этих населенных пунктах, сделано это для того, чтобы как можно дольше фактически в серой зоне удерживать и Олешню, и Горналь, и, собственно говоря, сейчас ну, вся артиллерия, что есть распоряжение группировки формирования Киевского режима в Сумской области она работает исключительно в район двух этих населенных пунктов, поэтому обстановка там очень сложная, и любая спешка, она а, чревата, ну, что называется, лишними жертвами. Так, методичка таки зламалася. План провалився і не все ж виявляється то добре в окупантів. І до слова, у них на болотах зараз взагалі там новий сезон облав на призовників, і поки пропагандисти зловтішаються над проваленою мобілізацією в Україні і розповідають про бусифікацію. то на самой России в рамках весняного призову на строковую службу фиксируются численные облавы и даже силовые затримания призывников. Большая часть облав она происходит вот именно с доставлениями в ОВД или с доставлениями сразу на сборный пункт. Она происходит именно в метро, именно в подземном. И в основном это, конечно, Москва. Это не значит, что в других регионах облав быть не может. Они там тоже проводятся. Но самые жесткие и самые массовые, я бы сказал, они проводятся именно в Москве. Іменно в метро. І це робиться для того, щоб набрати якомога більше м'яса, тобто молодих людей на строкову службу. Ну а потім тиском і, звісно, погрозами змусити їх підписувати контракт з Міністерством оборони Російської Федерації, ну а ще згодом чи одразу піти на війну проти України в статусі контрактників. Особливо, якщо ви живете в Москві, будь пожалуйста, не їздіть на метро. не ездите на общественном транспорте, на трамваях, потому что случаи, когда людей забирает полиция прямо с автобусной остановки, они тоже у нас есть в практике, поэтому, пожалуйста, как-то воздержитесь от использования общественного транспорта, пользуйтесь автомобилями, пользуйтесь такси, я понимаю, что это дико неудобно, но вы сами видите, что происходит, да, происходят очень нехорошие ситуации, ребят буквально в наручниках увозят, в единый пункт призыва, Бистро проводять там призівні мероприятия, далі увозять на угріжську на зборний пункт. Тим часом влада Російської Федерації традиційно і офіційно заявляє, що солдати-строковики у бойових діях участі ні не беруть. Тим не менше, в реальності щоб компенсувати великі втрати та зменшення кількості охочих добровільно йти на війну навіть за великі гроші строковиків таки примушують підписувати контракти і брати участь в бойових діях у статусі професійних військових. Коли наша молодь пише в адресу, що вони не хотіли б йти в ряди сил, хотіли б альтернативну службу. більш внимательное отношение к их здоровью при э, направлении. Огромное количество у нас было в осенний призыв обращений. И вот сейчас э, президентом объявлен весенний призыв. Просто потоком пошли обращения. Как бы не намагалась российская пропаганда, створити иллюзию невычерпных людських ресурсов? На четвертый рік полномасштабной войны проблемы с пополнением особого складу стают все очевиднейшими, как и на фронте. Короче, бойцов отправить позиции здесь, на передок. Автоматы не дали. Стоят, я их снимать не буду. Вот так же, парни? Ну да, конечно, без автомату. Брон. Броню не хотели давать, 135, 135 рэп. Вам говорить, 135-я рэп. Ну что это? Двух заберете на передке, да, ну такие, вот как... такая ну че куда вам не нужен вам ничего не дали просто вот без оружия на передок сидят рэп работают бензин завести не могут а нас птичка куда начальство смотрит вы что там че что ли наверху вы что нас гасите здесь специально вообще чё... доплачивают за это а пид... был единственный рэп вы бензин привезти не можете нас тут глушат а за вас пид... Я все сказал. Вот так. А это ворчон. <говорит> у него позывной ворчон. Ну, по факту все скидал. Короче, ребята, <говорит> не идите в мимку. <говорит> И это еще не все, потому что проблемы же не только у них на фронте. Как вам ось это? И Слушая в том числе вот эти заявления Трампа, считают, что как-то все у нас уже вот нормализовалось и все само на собой хорошо происходит. А на этом фоне мы видим потрясающие истории. Вот эта э, тема из Донецка о том, что на четвертый год специальной военной операции наконец вдруг увидели, что там практически в центре города в кафе все было увешано портретами Усика. Портретами Усика, с автографами, в меню его любимые какие-то блюда, коктейли. Пришли обычные жители города, сказали хозяину, пошли вон отсюда. И только когда пришли уже, это сказать, правоохранители, он все осознал и снял. На четвертый год СВО и на одиннадцатый год обстрелов Донецка. А у нас потому что нету никаких законов. У нас на следующий день после того, как в Крыму похоронили Александра Федорчака... Могилу его сожгли. А вот это тоже, до и комментируем. С другой стороны, просто видеть, например, на полигоне людей, которые, ну ты знаешь, что через несколько дней, ну подавляющего большинства из них в живых уже не будет. Просто-напросто. Дичайшая ситуация это с так называемыми накатами на мотоциклах творится. Особенно, когда с людей еще деньги на этих мотоциклах собираются. На мужиков, которые на них никогда не сидели, впервые сели, а на следующий день они в атаку на них по открытому полю. Мавик снимает картину. Несколько километров. Пехом. Первая группа не дошла. Вторая группа не дошла. Третья группа не дошла. Без артиллерийской поддержки. Очень хороший вопрос. А почему без артиллерийской поддержки даже? Потому что даже если артиллерия работает не точно, но есть возможность те же самые лесополки прочесать, Просто сколько им побить те же самые антенны для выноса, например, для операторов ФПВ, резко снизить. А потому что доложили, что уже взято. И поэтому нельзя вызвать артиллерию. Але не забывайте, я что показываю все это для того, чтобы вкотре нагадать, что означает русский мир. Ну і щоб ви також побачили, що, попри новини, які у нас з вами часто нині вибивають землю з-під ніг, насправді кремлівська пропаганда нині захлинається від злості, бо якби сильно орупори Путіна не намагалися закутити нас у суцільну темряву, ми продовжуємо боротися, бо дзузьки їм всім, а не ми з вами, та наша Україна. Тож давайте не опускати руки, давайте берегти себе і далі берегти нашу Україну. А з вами була я. Інна на бок, дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати кремлівську пропаганду. Тож до зустрічі у наступному випуску.